шляпочку так. Їх поворачивать. Красный берет. Это, кстати, тоже старенький. Старенький, старенький. Смотри, как он вроде. Обращай внимание. А вот сейчас уже да. Сейчас уже да. Смотри. Сейчас
светловое табло зажгли зеленее. Нахадая вам, будьте осторожны при открытии багажных полиц и не забывайте свои речи в салоне самолета. Мы дякуем за полезне місця і сподіваємося на нову зустріч на самолітах авіакомпанії «Беларіан». Дякую за увагу, до побачення. Ladies and gentlemen, welcome to Minsk National Airport. The temperature is 22 degrees above zero. Please remain seated until the clock has come to a complete stop. Unfortunately, the bus sign is switched over as we careful when you open the overtake and to take letters of hand baggage and purse related to you. I think of none is up today. Look forward to welcoming again and Godzilla Airways at the front. Thank you, bye. Уважаемые пассажиры, приветствуем вас в Минске, национальный аэропорт Минск, температура воздуха 22 градуса выше нуля. Просим вас оставаться на своих местах до полной остановки самолета, пока не будет выключено световое табло «Застегнуть ремни». Напоминаем вам, будьте осторожны при открытии багажных полок и не забывайте свои вещи в салоне самолета. Мы благодарим вас за выбор нашей авиакомпании и надеемся на новые встречи на самолетах авиакомпании «Беларіан». Благодарю за внимание. До свидания.